Тарова Геркел. Ахи Буалагу Вдянгаун Эвады Туренна. Ахи тема Ичеде Горбил. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы будем изучать эвенкийский язык. Тема урока – название цветов. Аядолся ткалу, дукукалу омакталла туренма. Слушайте внимательно и записывайте новые слова. Ичеде, ичеде, цвет, багдама, багдама, белый, багдарин, багдарин, белоснежный, конномо, конномо, черный, конорин, конорин, черный, серун, серун, радуга, мериме, мериме, цветной, пестрый, хингама, хингама, желтый, хингарин, хингарин, коричневый, бурый, холбама, холбама, красный, хуларин, хуларин, красный, сулама, сулама, зеленый, чутума, чутума, синий, дёнчакалу, дукукалу, омакталва, предложениева. Запоминайте и записывайте новые предложения. Натальеду багдамал иктел. Натальеду багдамал иктел. У Натальи белые зубы. Миниасатканду багдарин авун. Миниасатканду багдарин авун. У моей девочки белоснежная шапка. Агиду и чем хагдыва конномова олива. Нугантаду индирен. Агиду и чем хагдыва конномова олива. Нуган таду индирен. В лесу увидела большую черную ворону. Она там живет. Умун гарпа дылачаду бивкил. Антыптыкил и чеде. Серунма урери. Умун гарпа дылачадук бивки, антыптыкил и чеде. Серунмы урери. Один луч от солнца, как радуга, в нем все цвета. Муды и бивки, мариме и чеде, городук и чевувкил. Муды и бивки, мариме и чеде, городук и чевувкил. Пеструю утку видно издалека. Дылачакан гарпалевки. Гарпалин хингама и чеде. Дылачакан гарпалевки. Гарпалин хингама и чеде. Солнышко светит лучами желтого цвета. Дюга аги устан суламабивки. Боло хингамаувки. Дюга аги устан суламабивки. А боло хингамаовки. Летом весь лес зеленый, а осенью становится желтым. Чутума буга, багдамал туксу. Чутума буга, багдамал туксу. Синее небо, белые облака. Кэ, этере палагу в деми, авгарат бедекеллу. На этом мы закончим наше занятие. Будьте здоровы!